Ну что, всем привет. Выбрались мы опять на рыбалку. Сегодня поедем на карасика, попробуем половить. У нас на улице дождь идет. Ну, ничего. Будем мешать закрыху. Взяли вот такую закрыху, попробуем. Водичку наберем. Такое тут место. Воды многовато. Закрыху взяли для ловли фидера. Сегодня половить на убийцу карася. Сейчас на одном спиннинге у меня обычная пружина стоит. Да, пахнет как. Сейчас привяжем сюда у нас. Заехали в магазин, взяли. Такую убийцу карася взяли. Сейчас мы этот снимем пружину. Вот такая у нас снасть будет убийца карася. Попробуем, купили в магазине. В этом году еще ни разу на него не пробовали ловить. Не знаю, будет ли клевать, не будет на нее. Привязываем. Ездили опять на лящика. С ночевкой не поймали ни одного лящика. Поэтому видео про лящика не будет. А сегодня выбрались, вот эта погода, конечно, у нас такая не сильно. Сейчас попробуем.
опарика. Забрасываем. Ну что. Что есть у нас первая поклевка? А, нету тут ни хера. Блядь, клюнуло, ничего нету. Набила на одного опарыша. Ну ладно, ладно. Тут... Сейчас мы забиваем еще раз. И забрасываем. Была первая у нас поклевка. Сейчас тоже что-то дернуло, но пока ничего. Не знаю. Пошел у нас дождь. Так что я сижу. Надо встать, потому что ноги будут мокрые все. Пью чаечек. Взял с дома термос. Баки сидят. Да, кстати, все, кто смотрит мои видосы, спасибо вам большое. Что смотрите, комментируете. Я думаю, еще будет много всяких видео. Запрет закончится, начнем, попробуем выезжать, будем на Самар. По-любому. В прошлом году ловили. В этом году все засниму, нашел, ловлю, как ловлю. Вон, какая рыба у нас клюет на убийцу карася. Вот такая вот у нас верховодка. Возьмем кошки. Вон тут я еще поймал на опарыша одного бычка и еще таких же 2 верховодок. Там же есть. Тихо, тихо, тихо. Что-то есть. Да, карась. Вот такие вот караси. Есть. Первый пошел. Вот такой вот карась у нас клюет на убийцу карася. Вот он. Да. Да, такой хороший. Так что такие караси у нас клюют. Карася взял на опарыша. А на опарыш весь пожеванный.
Абсолютно. Что он что-то пытается клюнуть. Да, ну если бы частые поклевки были. Не манич. Что-то там дыбало, ничего нету. Не манич. Ну что, посидели мы почти 3 часа уже. Поймали одного карася, там пару верховодок, одного бычка. Будем, наверное, сейчас домой собираться. Рыбаки подтягиваются на ночь. Вон они. Подтягиваются рыбаки на ночь. Видно, ночью клюет. Не, ну мы на ночь не будем оставаться. Ну, смотрю, там у них проклевывают. Вон, тянет кто-то. Нету ничего. Да, так что кому понравилась рыбалка, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Не забывайте нажимать колокольчик, комментируйте. На следующих выходных собираемся там поехать на карпа. Так что скоро будет карповая рыбалка. Ну, такое место тут. Рыбаков так довольно много. Но что-то не клюет. Поклевка. Была поклевка. Ночью порыбачили, мы собрались домой. Такое. Попробуем в следующий раз приехать пораньше, посидеть. Сегодня перемена погоды, не сильно хорошо клевало, поймали только одного карасика. Ну там соседи там каждый по одному поймал. Ну на чем люди съезжаются. Посмотрим, короче. Как оно будет. Может быть и не. Может быть завтра выйдем посидеть. Ну, посмотрим, короче. Ну, так понятно. Так что кому понравился видос, комментируйте, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем приятного просмотра.